Ну, это мягко сказано. Иду, как всегда, в ГУНП. Че, на допрос? Чешещусь. Сегодня я спрошу, где моя зарплата. Потому что сколько времени на них потратила. Думаю, должна уже где-то быть. Значит, вчера постоянно были сирены, поэтому обелячки, обелячку стояла из меня. Вот. Взяла с собой водичку, потому что на улице жарко. Посмотрела сегодня новости. Новости разные. Ой. Видя бездействие вообще всех посадовых особ, ЧАСИП, чеособей. я уже не знаю, как их называть. И говорят, да, Народ есть власть. А вопрос, а где этот народ? Народ привык, когда их нагибают, уже раком поставили, заставили ползать, ноги призва целовать. Им поднимают. Так, короче, все нахер поднимают. А они только... На соседа тормят. Если помните, такое выражение есть. Э -э Раб будет ненавидеть, э ненавидеть не своего раба, а того, кто не стал рабом. Понимаете? Это действительно так. Так как я не рапы, не хочу им быть. Приходится лазить по злачным местам. Это ГуНП, суды. Понимаете? Назову это сейчас там. Максим, причем есть тема? Я говорю, что всем доброе утро. Я иду, как всегда, за справедливостью, да, которой которую не вижу и не ожидаю увидеть. Ну и что, это жизнь. Сегодня я без своей папки. Сегодня будем общаться через телефон. Там у меня очень много информации. Одесса, привет. Спасибо за комплимент. О, начинается. Так, значит так, кто будет писать гадости? Вашу, с чистилища выпустили на каникулы? Поэтому идешь и по городу, слушайте, по городу, столько людей в черном, знаете, не зеленый цвет, да, цвет природы. Не коричневый, тоже цвет природы, потому что у ствола коричневое дерево. Что там, синяя синяя это небо. Артем, нет, я не хочу стать рабовладельцем. Сразу говорю. А вот идешь и черная, везде черная форма, как, как, как ну, ритуальные услуги, понимаете? Ой, капец какой-то. А знаете, что самое неприятное? Самое неприятное, когда ты вырос с этим человеком в городе, когда ты был соседом, а он берет тебя, хватает на улице, заламывает руки. Если руки не заламывает, то они же смотрят сначала психологический человек. Они же могут его, ему психологически, понимаете, э, на уши присесть и затащить его в машину. Не получается у них психологически, они применяют физическую силу. И этот человек, которого ты знал, берет тебя и туда. Это а камушек. С этой стороны отпал, с этой стороны нет. То я так реабилитацию делала себе реснички. Вообще люблю натуральное все, ну что-то мне захотелось. Руслан, что про себя? Что, у тебя барашки с дня рождения? А при чем здесь я за себя? Я говорю то, что сейчас происходит. При чем здесь я? Понимаете, что самое интересное? Спасибо, Александр. Самое интересное, что я вчера вот этому противнику, да, который говорит, что он следователь ГУНП, Главного управления национальной полиции, и говорила, проклинаю тот день, когда переступила порог вашего аэроотдела, пришла к вам за помощью в 2020 году. Лучше бы я пошла к браткам. Вот честно, ребят. Лучше бы я пошла туда, потому что колоссальный опыт получила. Очень колоссальный. Так, сколько у нас время? А время у нас 9.48. Так, я поняла, что надо этого... Так. Нет, Максим, нет. Я вам хочу сказать, вот действительно, вот, когда-то я хотела стать криминалистом. Опять, еще один выполз. Ага, с ранку до ночи, похоже. Да, бухаю постоянно. С вами же ж на пару. Выше приносите, вместе бухай. Что, забыли? Что-то из бадуна очень можешь. Раскрыть соль. Я ничего не буду говорить О, спасибо можете я гадости писать мне все равно скажу только одну что те кто пришли к нам с мечом сюда отвечаю погибнут как-то так не нужен мне собутыльник. Я, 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 мне и само неплохо. Все, ребят, буду идти на дебаты. Я это выражусь так. <меши> да я стараюсь не обращать внимания. Ну, если честно, неприятно. Это или боты, или хрен его знает. Все, всем хорошего дня. Все будет хорошо.